Я Аня Клэп, и я хочу вам рассказать, кто я такая, откуда я появилась и о своем прекрасном мани... ну, макияже. Э, так, у меня зовут Аня Клэп. Э, почему Аня Клэп? Потому что я Клэп взяла у Яны. Вот. Э, ну, э, я сегодня пришла к Яне и сказала, что я ее сестра, Аня. А вот, и она не поверила своим глазам, я ей сказала, что да. Так, что я сказала на себя. Итак, а вот я похожа на нее, только у меня другой мани... макияж. Вот посмотрите, вот у меня такие губки. Вот тут, так, вот тут подводочка, вот тут подводка, вот тут подводка, вот. А, вот таким и еще у меня классная прическа а, вот такая вот такая прическа я знаю что вам понравилось я могу сделать и вам тоже мои друзья только почему-то я не клуб я совсем не нравлюсь но почему вам же если я потом понравлюсь я приведу при И Я... мы тоже все подружимся. Может быть приведу свою подружку Шарлотту, у которой уши очень длинные. Ну, она такая хорошо слышит, только нельзя при ней говорить там шептаться, что если она где-то рядом Она. А, кстати, хочу вас познакомить с моей сестрой. Смотрите. Сейчас я тебе помогу. Блокная. Блокная. Вот, у меня вот э, такая сестра, еще я с собой ее привела. И вот, но почему-то, почему-то я не нравлюсь. <рек> что? что, что моя золота? Что <рек> моя зайка? Сейчас, сейчас моя зайка. И вот, и... И без не зала <рек> Нет? Да, да, пошли ко мне. <рек> Мы смотрим молодые. В Мы с смотрю, за экстренно играем. Ну, я не ушла в магазин. Она, ска... она сказала, что я пойду за хлебом. Хотя дома есть полная буханка хлеба. Не знаю, почему я ей не понравился, а она ушла. Ладно, спасибо всем за просмотр. Подписывайтесь на яну. И я еще к вам приду и приведу свою под...